Приветствую всех. Благодарю всех за лайки, за комментарии, за подписку. Посмотрим сегодня такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит. Ох, мужчина как фортуна в вашей жизни. Вы ожидаете его. Стучит, гремит, на пороге стоит. И опять мужчина. Но это ложная особа. Будьте осторожны. Здесь карта показывает ложную особу. Давайте еще раз посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит, гремит, на пороге стоит. Много работы. Стучит, гремит. Много работы. Какие-то идут перемены в вашу жизнь. Кораблик движется в вашу сторону. Но либо вы сами болеете, либо вы ухаживаете за кем-то. Какая-то болезнь показывается здесь. Давайте еще раз посмотрим. Стучит, гремит, на пороге стоит. Да, обман. Так что здесь вот ложная особа вышла. Возможно, это какой-то другой человек, потому что здесь один человек как фортуна для вас, а другой человек ложная натура. И вы из-за этого, может быть, и болеть будете. Из-за этого у вас прибавится много работы. Но идут перемены в вашу жизнь. А вот какая у вас новость ожидает? Какая-то новость ожидает, стучит, какая-то новость стучит, гремит. Какой-то мужчина думает о вас. Но идет обман. На пороге стоит какой-то обман. Будьте внимательны. И давайте последний раз посмотрим. Стучит. Стучит мысли какого-то человека. Гремит. Ну, гремит 3 семерки. Успех. На пороге стоит. На пороге стоит опять мужчина благородный выходит. И дверь откроет. Дверь откроет встреча. Какая-то встреча. У вас сколько много королей здесь вышло, мужчин вышло. Один мужчина, второй мужчина, третий мужчина. Но это, возможно, и уже не молодой мужчина. Возможно, это по отношению к вам кто-то думает, возможно, ваш родственник старше по возрасту вас. Мысли какие-то мужчины об удаче, о вашей удаче. Стучит, гремит, удача гремит. И на пороге стоит какой-то мужчина, на пороге стоит. Встреча с этим мужчиной. Вот такой расклад получился. Мир добра, до скорой встречи.